По статистике, 57% мужчин, 40% женщин и 27% детей подвержены храпу. И не только храпу, а тем грозным осложнениям, которые он может скрывать, то есть обструктивное апноэ сна. И впоследствии это может приводить к инфаркту, инсульту, нарушению ритма, а у детей к задержке развития. Если сказать по-простому, обструктивное апноэ сна – это эпизоды остановки дыхания во сне. И вот оно как раз-таки часто сопровождается храпом. В эти эпизоды дыхательные пути закрываются, и вдох не происходит. Соответственно, мозг недополучает кислорода, а организм воспринимает это как угрозу. Из-за этого резко подскакивает пульс, подскакивает давление и нарушается нормальное качество сна.